Если серьезно говорить, ну, очень тяжело говорить о всеукраинских событиях, тем более о каких-то там геополитических вопросах, потому что на самом деле кукловоды и марионетки – вещь весьма относительная, одни считают одних, другие – других. Поэтому, если говорить о этих событиях, даже в хронологическом порядке, то я бы все-таки рекомендовал не только вспоминать события, но ну и попробовать анализировать, а что они в тот момент, когда они происходили, как мы их воспринимали, что они дали, к чему они привели. То же самое, я просто записывал то, что вспоминалось. Вставая Украина, что это было за мероприятие, каким образом оно проходило, к чему оно привело, какие последствия имело. Если бы мы хотя бы с этим анализировали, объединение фронта из Батьковщины, к тому же. Таких мероприятий можно говорить очень много. Но мне кажется, что по сути у нас главными событиями в Украине были это смена векторов. То есть по сути дела у нас идет с одной стороны внешнеполитическая смена векторов, кто бы что бы не заявлял, но если мы говорили во всем государстве, по всем средствам массовой информации до э, конца года о европейском направлении. Сейчас фактически мы, мы уже не говорим, мы э, живем в поле про российского направления. По сути дела, почему я говорю ⁇ живем ⁇ потому что это кредиты, это довольно жесткая, э, жесткая информационная политика и э, определенная ответственность, какие ходы делать, чтобы не потерять то, что есть, и найти то, что будет. Ну, например, одной из больших ошибок власти этого года, я считаю, что все-таки у нас э, привыкли по совковому э, делать акции. То есть вступление в Европу, все об этом рассказываем, настраиваем общество, потом резко тормозим и начинаем рассказывать о экономическом факторе. Почему бы об этом экономическом факторе не вспомнили хотя бы летом и не начали бы более четко и тщательно к этому подходить? То есть, еще раз повторяю, смена векторов. Очень многие события, о которых упоминались, с моей точки зрения, носят очень локальный характер, точечный. Они не влияют. Они или что-то подтверждают, или э, какие-то события начинают. Но э, если говорить о местных событиях, ну, я, наверное, скажу несколько моментов, трендов, которые не вспомнили. Ну, например, не вспомнили, что у нас э, в апреле э, партию... Регионов, местность возглавил губернатор и целый ряд процессов, которые после этого прошли. Все-таки это провладная партия с большим составом членов. И тут, по сути дела, главное административное лицо возглавляет партию. По крайней мере, события неординарные. Следующий момент, который хотелось бы сказать: ну вот упоминают опять же, Черниговский уровень говорю, как главное событие года Майдан. Ну, с одной стороны, как один из основных информационных поводов, я буду согласен. Если же начинать анализировать охват населения, стороны, которые и результаты, которые проходят, вот тут есть много вопросов. Почему? Ну давайте смотреть. У нас все время любят от лица народа говорить. Но посмотрите на большие социологические исследования, которые проводятся на местном или на всеукраинском уровне и по отношению к Европе, и по отношению к Москве. Еще раз повторяю, Черневские, и по отношению к политическим процессам, которые идут. С моей точки зрения события, которые сейчас возникают, которые можно там Майдан назвать, но я еще раз повторяю, тут очень много, несколько течений одновременно идут. Даже если посмотреть на политические события, которые происходят, то и несколько направлений, по сути дела, вырисовываются. Но вот последствия этих событий, которые, с моей точки зрения, надо продумать, возможно, даже остановить, перенаправить, это радикализация. Все-таки, когда возникают такие мощные политические процессы, возникает радикальная волна. Почему я об этом вспоминаю? Потому что и в истории... Начало 20-го столетия и в истории начала, даже еще пойдем по французскую историю, э, постреволюционные э, периоды, когда начинается радикализация, до добра это не доводит. Когда возникают э, люди, движения и, извините, мясо, которое можно использовать, в данном случае я могу это прямо сказать, потому что у нас, когда начинаешь анализировать, целый ряд людей, им вставили лозунг, довели месседж, и показали направление. А думать... И, и, и отошли в сторону, кстати, те, кто это сделал. Потому э, проблема радикализации очень серьезная. Это я почему говорю? Потому что я не отношу, например, свободу к радикализации. Я говорю о более радикальных кругах, которые намного более... Э, скажем так, из заявлений, если анализировать которых, две трети заявления — нарушение уголовного кодекса. Просто говорим. Не Конституции, уголовного а кодекса, за которые, естественно, если они начнутся, будет очень адекватная и жесткая реакция. Я, я даже не сомневаюсь в этом. А кстати, свобода как, тен, так, как тенденция политической силы э, на Черниговщине этого года, я могу сказать, это политическая структура, которая очень сильно укрепилась. и э, рывок в поддержке которой, с моей точки зрения, один из наивысших политических сил, которые находятся на территории Черневщины. Если она ранее была, скажем, представлена в основном в трех крупных населенных пунктах, городах областного значения, то сейчас она очень хорошо разошлась на как сказать, более массовый уровень. Это тоже та ситуация, изменение ситуации в области, которая на сегодня есть. Ну, я не знаю, когда вот например, криминальные дела, и одно, и второе связывают с политикой, я вообще этого не понимаю. Вы извините, но если мы сейчас начнем смотреть и анализировать даже э, голов селочных рад, которые брали взятки, то это у нас будет сплошной политический процесс. Большая часть из них представляет... Одну или вторую, или третью политическую силу. Но это бред, это люди, это просто-напросто простой криминал без всякой политики. Когда потом к этому привязывают или пытаются на этом играть политики, ну знаете, ну поиграли политики, но ввели большую э, смуту в, в том районе, где они были. Ушли, э, засветились на медийном всеукраинском поле, ушли, проблема осталась. Мы вспоминали борднянского резняка, так вспомните жертву вспомните, и посмотрите, что сейчас там происходит если уже мы говорим о человечности, о том, чтобы решать какие-то вопросы. Вспоминали мэра Нежина. Ну, мэр Нежина не политическое событие, а вот Нежин город, который город практически и политического, и экономического беспредела и ваханалии, если внимательно анализировать события в этом городе, то это уже проблема уже не Нежина, это уже областная проблема. И я не представляю, что может быть в Нежине, если сейчас там объявят выборы. Буквально в буквальном смысле. И социология, которая показывает, ты даже приедешь, пообщаешься с разными людьми от разных политических сил, они ну, вопросов намного больше, чем ответов, кто в итоге может воспользоваться этим, этой ситуацией. Не политики в данном случае. Боюсь, опять вернемся вот тут уже опять к криминалитету. Таких событий очень много в жизни, но мне кажется, я согласен с выступающими, политический кризис определенно есть. Какие-то решения, которые должны Сдвигать экономического нет, в, в таком плане, как его говорят. Потому что у нас экономическая стагнация после 1998 -го года стабильно продолжается в одну или в другую область. Что-то новое открывается, что-то закрывается. Частный бизнес один закрывается, один открывается. То есть тут по-разному бывает. Можно спорить на конкретных примерах. Я говорю, даже если брать и зачитывать статистические данные. Все-таки статистика сейчас и власти не нравится как говорят, когда начинаются зачитываться статистические данные. Но они говорят очень много моментов общих и тех тенденций, которые есть. И мне кажется, что все-таки вот этот выход с политического кризиса, это в определенной степени определить те круги, те слои, те населения. Мне очень понравился один материал, хоть он и спорный, но Выдрин назвал сейчас Майдан как конфликт сельского и городского. Ну, если внимательно посмотреть на состав даже Майдана, который был опубликован по социологии, то это тоже можно очень хорошо посмотреть, кто там преобладает, какие группы населения. Но сам смысл заключается, есть группы, не маргинальные, есть группы, которые хотят чего-то изменить, хотят не власти даже в чистом виде. Вот мне очень понравилась фраза «влиять на власть», потому что гражданское общество, которое хочет идти в власть, у нас уже две волны было гражданского общества и те представители гражданского общества, кто хотел уйти в власть, он ушел во власть. Вспоминаем самый большой, как сказать, вплы... внедрение гражданского общества во власть – это после 2004 года, просто, напросто когда огромное количество общественных деятелей перешло и заняло политические позиции в разных совершенно структурах. А вот влиять на власть здесь я согласен. В принципе, мне кажется, что Многие события, которые сейчас происходят, они происходят спонтанно, и многим это нравится политикам, спонтанность. А вот обсудить, понять, вот тут говорили, Михайлик не услышал, там губернатору, прокурору написали. Можно 10 раз писать, может прийти с небольшим пикетом. А вот проанализировать, посмотреть, даже я простой пример вижу, где сейчас находится оборудование «Апельсина», на каком основании оно там находится. Я просто говорю, кто изымал, кто подавал, кто отвечает за сохранность. Если таким образом действовать, совершенно по-другому будут... Яроц, кстати, самым продуманным вопросом, который был по отношению к власти на местном уровне, как ни странно, Тойота Мэра. Она настолько продумана, что она волнами возвращается. И ее возвращение уже сейчас это не роль общественности, а силовики даже вынуждены возвращаться, потому что проходит срок и надо давать ответы. Даже вот на днях опять всплывает этот вопрос. И кто его всплывает? Я просто привожу простые примеры. Потом мне кажется, что все-таки ситуация сейчас, ее надо анализировать. Круглые столы надо проводить, экспертные столы надо проводить. Но надо научиться ставить там вопросы конкретные и как их, методы каким образом их решать.